Владимир Клименко Вика, Собецкий, юрист и Анатолий Павлович. Чему они не поставили безвестность известность, вы распоряжение на распоряжение и тихоря это все сделали. Все мы готовы так само платить да. и арендовать. А почему вы не платили раньше? Потому, что, что все не платили. Все не платили. А все, платили. Не платили. Все, платили. Все. все, Клименко, все не платили. Я все одинаково платили. Интересует вопрос. Сейчас в матрице, буквально я знаю, не готовы. Не знаю, что они.

Ну, не я, я, не скажу, что, можно, на, я не хочу к... к... сказать, что анализ есть по всем Значит, тут получается, что янчики платили, а аренда у нас на сегодняшний день тут в буквальном смысле слова копии. Анатолий Григорьевич, он заплатил 37 тысяч, он заплатил первоначальный поступить, сегодня бухгалтера в системе. Я не знаю, тут, нет, выборку сделали бухгалтера сегодня, а заплачено это было раньше, это за первый квартал, такая поступила. Там раз в месяц платится, через по вот, да. Не знаю. А Она вот, платится в августе месяц. Мы готовы Соббетскому вот эти все затраты возместить, чтобы он понес на документацию, за налоги, взять на себя, за кого он поплатил, все ему, весь ущерб возместить, чтобы не было конфликтов. Да. Вам лучше сделать договор с Вы его заключаете, понимаете, администрация дает разрешение. Значит, зачем делать? я буду работать на своей сенокосе в Соббетске? Будете на своей земле работать, при чем здесь мне условия, зачем а я вам а вы можете вы можете все изначально, изначально вы наставили ну, те не условия. Распоряжение. Никто не отмечает. Распоряжение. Вы платите законно, деньги. Бюджет не Люди согласны заплатить. Давайте исправим. Да, механизм. Вы, на то, как, как вы собираетесь платить запад. Как вы собираетесь платить запад. Бюджет. Есть механизм. Ну, значит, есть механизм. Да. Мы идем да. оформлять документы, накладываем на арест на эту землю. никаких движений с землей не будет. не будем, будем, будем разводить и оформлять. И пусть растут там бурьяны. А вы готовы добровольно заплатить? Добровольно. Да. Давайте, решать. Давайте решать. Или вот так, или это. Вы можете добровольно платить как? Ну а так вот перечислим нас. А помощь? Да. Но Пока и закон документы. Все, что положено, пускай подозревает Советский Совет, если это налоги, Советский Совет, документы, всем это самое, что с мы оплатим. Да, а за говорят, ты будешь? Да, с начала года и за У меня не А Или арест, без движения, будет. будут только у Все. Или же давайте давайте. Вы показали свое отношение до сельской рады, до земли. Вы показали, показали свое отношение до людей, как ты говорил. Вы показали свои отношение до вашего бюджета. И не рассказали. надо нам рассказывать. Иван Михайлович, эта ситуация по дружбе всех была одинакова. Одинакова. Просто в тихаря сделали одним документом, а мы оказались в стороне. Давайте начнем с вас. Во сколько по распоряжению? 2.25. Давайте, а фамилия? Не, вы можете сидеть. фамилия и гитары. Шестерненкова. Пиши. Лидия Александровна. Коля, ты общим массивом скажи. Общим массивом. Подожди, у меня тут карта есть. Массив Петрович. дальше. Сколько у нее? 2.75. А 2,

Половина гектара у Павловича находится... Ну, скажи тоже Это все до кучи пришли. Мы все до Вы говорите, а у вас 2,5 половины? У вас сколько? у вас как? 17 паёв. Всего на 17 человек. А где у вас распоряжение? Ну, распоряжение на всех. А как вы? Просто я трогал гектара, я половиной 8,5 находилось находились в регистрации. Я там просто не пользуюсь. Было нет. полтора гектара.

Шабельник 225. Какая фамилия? Шабельник. Шабель. Угу. Сколько? 225. Угу. Ваша, Извините, конечно. Ваш. Я скажу так. Да. Я в прошлом году вышел от Павловича. Все Сколько у вас? 8 человек. Фамилия. Есть распоряжение. Распоряжение есть. я в прошлом уйти вышел от Палыча. И Палыч мне наделает всю Хорошо. Восемь человек. Распоряжение А? Постом Три гитара. Три Есть распоряжение. Вы, все можете показать распоряжение. Вот мы же соберем. Дальше, дальше. Молодец. Все сказали. Все сказали. Ви всі показуєте розповідає. Я, я самий перший вийшов з Кеспе. Ми з двох приходили, з Яким колись таке, Анатолій Володимир. Ось на нього все зубне. Потім по собственность там. Я, До того поїхав, я залишився робити своє. І, і того 17 літр. Распоряжение есть. в ну, Нет, распоряжение, есть. Пошли, я заказал за это. И, сам, и, я и, буду... Вопрос. среди этих спасти. выделенных единых массивов на людей, все жили? Все в здравии в полном? Да. Да. Нет. Не не ну, просто ну просто я Ви оцім розказуєте зараз, ви нас грузите, ви не платили, не платили. Ви тепер ми вже не грузі. Можна? Ну про що, то, то, що? Я вам кажу, розговор того, що ви сказали нам, що беріть, як вони беріть в це саме. Наслад дев'ять го. Ви готові, да. Ви вже тепер починаєте щось друге розказувати. Випустили, ви ви писати. ні, Сто не так. 8 человек отпустить. Смотри, ну давайте уже. Подождите, давайте будем акцентировать. А а давайте, давайте, давайте мы сделаем таким образом, ребят. А что это, вы наследство не это, переоформили? оформила вот на Я ты. это не Нет, но ну, ну, вам Наталья вот записал, что вам выделили для этого это, земельного это, Давайте примем такое решение, если вы примете. Вы показываете, вы изначально начали из-за того, что у вас есть распоряжение, на вас идет накладка. Так? Да. Так? Из-за да. этого возмущаетесь. Так? Правильно. Вы показываете все распоряжения по этой земле. Что вот столько земли. Если вы показываете, подтверждаете распоряжение по своим гектарам, то мы тогда будем просить у советского Григоря, чтобы он отказался от этой земли в вашу пользу. Но вы с сегодняшнего дня должны платить бюджет Все согласны? Мы согласны. Да. Все за. Согласны? Да. Давайте да. еще установите срок, когда Давайте это давайте, давайте. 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 А, Как вы? Да. Затраты. Это я Затраты, Затраты. Вы готовы? Да. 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 да, да. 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 Квитанции да. покажем, а мы все его возвращаем. Квитанты. А вот не

Готов? Готовы! Готовы! Я подожду до тех моментов, готовы собрать Я готов. Это все подписать, или вы соглашаетесь? с это Что это было на собрании, чтобы мы все пришли к единому соглашению и работали? Я вообще не будем. Дело в том, дело в том, что я так понимаю, что все при 50% статусного Не всі підтвердять розпорядження. Не, не буде виставки. Буде. Мені так. так, так. Не не так. Не ну, не вони ж дотвістити розпорядження. У мене тоді ще питання. Вам виділялось, там, у вас є дозвіл, ну, дозвіл на представництво всіх от тих людей, які у вас розпоряджені. Вы, ну, мені цікаво, от ви приїхали, шановні, ви приїхали, кажете, у мене там скільки у вас? 16,35. Покажіть мені доверенность, договір, хоть що небу. Все виділялося, Іван Михайлович, не надо чути сзади начинаете що зеленых ресурсов. Aufíare, know, вони як отримали ці землі? вони брали людей, цих забирали людей і що, що вони хотіли землі взяти? Ви зараз опять людей дали, за що нічого не отримали. По-моєму, договорилися, бо ми остаємося на своїх землях. Ви остається на землях, що обрабати, ми нікуди не лізмо. І ці землі, ви платите. А виживаєте, а за у вас є? А ви навіть є, а ви починаєте посадити їх. Предоставьте мне учительство. Нет, мы начинаем. пособирайте людей, пособирайте. Предоставьте распоряжения получить свою землю. Нет, не могу. Вот именно что я вам говорю. Они не могут предоставить. Нашим либералам. Они не могут предоставить. Нашим либералам. Не может. Не может. Да, сложно предоставить людей, на кого сам либералы. Четвертый час прошел. Курш и Лемех предоставляют. Почему ты не предоставляешь? А я не говорю лично за себя, я за всех кажу. может люди кто-то поумирал, мы эту землю обрабляли. Вот так могут же самолюдей людей не <со> И не прав, прав, прав. Не прав что прав. не И, прав. Прав. И вы опять начинаете Есть у вас? Ну дайте, ну, дайте ну, дайте распоряжение. Дайте. А на свете, там... Причем умер, не умер. Есть распоряжение? Свете, дайте. Есть распоряжение. Дайте. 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 Каждый свой вопрос. Почему что человек говорит, что у него там 25-35, а у него их нет? Распоряжения нет, он просто так хочет. Да. Да, он просто хочет там. Нет. Сделал. Мне интересно, что концерт здесь происходит и все. Вот я тоже хочу там 100 гектаров, но у меня распоряжения нет. Ну нет, вот дайте. Вы же изначально... Ну, а есть, ваши земли заплатили. В агрофирме дружба невозможно лишнюю землю иметь просто так. простому смертному. Тут хотя бы свою не отняли. Будем из этого То, что там же психум, кум, Вика, Клименко, как можно это все решить? Да, да, да. Виктория. Да, да, два слова можно. смотрите, ребята, Хороший ну, я в свое время, когда работал, я старался даже в Угорский спецназ доставлять, чтобы ревестный сбор брал, вот он тогда в вы знаете, и вот за него, вот он в он боком, он всегда, ну, не выше, я имею в виду Нема на канцеларе даже денег. Я говорю, пойдите, он 7 точек, по 20, по 4 гривны. И за месяц уже 600 гривен было так, лишний канцелар был. Но я к чему веду? Так жизнь в стране получается, мы кричим, президент, там, премьер плохой. Все деньги. У них нет денег, чтобы нас содержать. Мы сами должны платить. Я так со стороны смотрю, я юрист, я экономист, и бухгалтер, что хочешь. На любую тему могу рассказать и четко придумать, И по земле тоже. Вы вот работаете, у вас где-то вот, ну, не все здесь еще находятся, а одного сильно какой-то вы, фермеры, предприемцы, у вас около 4000 тысяч гектаров земли. Вот я в первую очередь делал бы анализ, а сколько же эти 4 тысячи земли, и те, что в дружбе там 3, 4, 3, я не знаю, 3, я не знаю, точно, сколько там их сколько они платят налогов. Потом скажите. 10 -10. О, а почему так? Второе, смотрите, я вот, например, планировал, кто из вас вот, встанет, скажет, в садик, всадит, полный мешка или мешок и ружу привез детям. Кто в школу привез, тетради или помог? Я планував, думаю, возле Наталья на Ивановна, подождите, давайте так вот. Одні говорять, останні не слухають, і розходять. Потім второй говорить, я не люблю вот этот базар, за завершення. Я не вот там лампочки поставить, Э, в сільській раді не буду, бо я налоги буду платить Э, э этому самому. В школі допомагають, так просто людски. А за ветераном, скажіть, будь ласка, кроме душової огороди, що об'язаності ваші входить, спахають і сіна там завести соломы, Хто до ветерана прийшов з пакетиком два-три рази в году і гостив, я просто це говорю, щоб не обижать людей, що там подача якась гостить, поздравить з праздником. Хто з вас це зробив? Підніміть руку. А з вас. А що, не припадь. Я вам то, знаєш, работаю в пенсіоні молоді. Так да. і надо разом. Если никто, то не только, то я да. не хочу Мы пойдем с вами, говорить, если вы хотите. Вы еще маленькие, и зелененький, извините за выражение, меня учите. Я вот тут, знаете, сколько с пенсионного фонда работал на бюджете, собирали деньги отправляли. А вы кто отправил? Да, мы кто помогали там... одевать и убывать. Да, а то, что... О, так... и то, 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 знаете, то, то, В районе, то, то, когда меня, я извиняюсь, отступление маленькое, я 10 лет в разделе был. Последний раз приглашали главу администрации, когда Готайло стало. Начинал Березовский, Светлицкий первые замы меня поливать. Я сказал, 8-10 тысяч зарплата, тогда курс 5 был, туда я пойду. Я не буду работать, чтобы меня там 100 гектаров земли, а там 200, а там 50 свиней. Ну, они хорошо знают, в целом. И никто не сказал, я могу любым в глаза смотреть, взятки не брал, не копейки. Ни копейки. Понимаете, как другие службы, не будем тихо на другие службы. Я ему сказал, я хочу работать, получать деньги. Он говорит, в бюджете мы не можем такие деньги платить. А говорю, а зарплата такая, как у меня в пенсионном фонде. Благодаря, тому, что у меня госслужбы много, 40% за выслугу лет, а оклад я уходил на пенсию, у меня 1460 гривен. Кому скажу, больной, начальник управления, получал 3,5-4 тысячи гривен. У ситуация. Так если я прошел, я говорю, цена 2 два года пахать. В районе два года пахать. Всех с ног на голову поставить, потому что порядок должен быть единый, четкий. І все должны платить. У вас почти всех, я не хочу вас обидеть, не оформленные по договорам. Вот вы їх направляете в одной А потом, як глава адміністрації голови райради, випросять вас в одноосідників по 120 гривень запають, по уходний налог заплатить. Правильно говорю, Петр Магель? Не далі прикласти. Олександр Вікторович, я Алло, 360. От. Ну, за це, хорошо. Це, це хорошо а взагалі поїдуть не в аренде, бути, треба платити, як положення за них. Тоді будуть в сільській раді, будуть дорожки робити, воду будуть проводити, будуть оплачувати за воду, світильники ставити сонячні батареї на столбик, щоб все село освіщалось. Ви поймаєте? ну <зв>. так ж можна було решить до того, що я обращаюсь. Смотрю, день пустые. Ні, ви зараз... Пішов за явлення. Давайте я поговорю. Я пішов за явлення, пропав всі процедури, проплатив хіманаліз землі, проєкти, все остальне. Тепер, виказується, виділи, ви 10-12 років за землю нічого не платили, а тепер, виказується надо, надо А чого? мака, чо? чо? до квака, бур'янами заростаю. Біля парита Бо, тут два поля, бурьянами, вы не взяли, а готові поля вже. Бу, Анатолій Григорович, сказки розказували. Вы взяли там, де вже землі оброблені і в хорошем состоянии. Вопрос. Михайло, ты что? до вас ничего. Вот то, що я задумав, может получиться. Мені ніхто не откажет. Нет. Ніка, а я помилую. Так, давайте так. Посмотрите, посмотрите. Виктор Холомовский, только я вас прошу, покажите полностью все видео. А я ничего не вырезаю, вас... ага. Нет, не буду, обещаю. Я вам предложил один вариант. Первый вариант это субаренда. Вы не ходите. Не ходите. Второй вариант. Предоставьте все распоряжения, которые у вас есть. И мы попросим тогда, попросим у Анатолия Григорьевича, чтобы он отказался от той земли, вам напишет Именно по мы Вы согласны или не согласны? согласны. Вы готовы заплатить все сбытки, которые понес э, Анатолий Григорьевич? Готовы. В по предоставлениям чеков. Да, если все будет так. Ну, мы, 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 прочим, мы согласны здесь даем, были... были... ну, что мы, все Никто из нас не заправляется чеками. Ну, сейчас мы через не Нет, это просто... нет, это, просто это, нет это просто... И просто с, можно с, будет уже провести заседание. Сразу не Чтобы не У каждого да. каждого. Просто Это в рабочем порядке, чтобы не было базара. Давайте мы это вот это вот оформим все. Продолжение. Да. что я написал, что все видео. И работает спокойно. Все видео покажет. Вот такой. Договоренность нас устраивает? Вот такая устраивает. И помощь, помощь дальше в Если мы перестанем то там больше 35 гектар не будет. А можно политическое решение? Не открывать это ящик в Не надо. Все? разошлись а мы. А что еще? Ну, мы по затеяно два гектара ПРБДД колы засилили. это такая, потому что вы не платили деньги за него. Я говорю, что я хотел бы я тебе бы, но вышел. Всегда, на платить деньги в сельский совет, чтобы вы не платили. За А я вам больше расскажу, уважаемые, если вы платите не будете урожай 2017, вас арестовывают полностью ваш урожай. Понимаете? Если вы платить не будете все советы. Так я за я заплатил бы, после налогов налогов, да? Нашли деньги. Надо платить. У меня такое ощущение, что у вас не будет... Все, выручики зачали. Да, да. Правда, да. И хотим платежки налогов. Зеленая рада нам предоставила. Еще одно дополнение. Да, И самое главное, мы упустили, да, опять запись. Вы должны платить добровольно в сельский совет. Деньги. Пока будет оформлено. В размере арендной стоимости. И мы продолжаем работать на этой земле. Сейчас. Но задание, Но предоставим, земля, предоставим. земля, значит, протестировать ни у кого, ни у там, за исключением тех затрат, всего. Земля, как Нет. была, оставляет, остается, если за, вы затем предоставляете оставляете распоряжение или сертификат. Есть, есть сертификат. Это лично, лично Если ты да, Есть. Да, я Что ты Сейчас это. Наталья. Здесь. На дальнейшем, пожалуйста. Виктор, здесь Потому что Я как могу собрание по земле. До меня никто не доносит. Я один раз в год Ничего не знаешь. Пожалуйста. Поэтому Выпиши все телефоны. Ты каминуешь, потом. Я прав. Хорошо. Ну, есть, ну, мы, повисим, говорили, приглашают, приглашают, говорили, мы будем всем сообщать, да, да, будет... мы говорили, мы будем платить то, что Друге, Значит, вся земля люди спокойно могут выдохнуть и дальше заниматься. Не, не ни, -то -то, -то? Что... Ну, не Если у тебя выдыхает. Если у тебя есть распоряжение, выдыхай.

я только что показывал, но То, он, то есть распоряжение его фамилия, человек с на не Я только знаю, что я готов. Но, но его не имею в себе. Оно в архиве. архиве. Да, оно в архиве, оно но архиве, оно в архиве. Оно в архиве, у него есть земля, но не в архиве. в архиве, оно Понимаете, что он хочет рассказать? У него земля на поле где-то в другом месте, якое пользуется Анатолий Павлович, а архива друга. В прошлом году он уходил, забрал поезд, релью свою, Пашу. И ему Анатолий Павлович, я Анатолий, да. Ему приехал в Андрею совместно, что вы на России, это сказал, он тут занимается. человек. Я экономист. человек посеял в церкви, в раздел посеял церковь. Теперь ее перекультивировали уже. Что а я, я уже сказал, почему бегу. Да ему что, становиться искать свое распоряжение, становиться туда <связь> <если связь> и сам, если что-то засеяно, забирать. Я получил что так, вы Павловичу землю развивать, если им он же обещал не платить или что? Нет, вы мне, вы мне ничего не сказали. сказал, вот твоя земля. И можно вот заплатить, вы же не платили. Ну что тебе не платили, если я годно им пропользовался? Він не встиг заплатити. Він не усмів заплатить налоги. Він тільки виділив тільки начал за ним. Получається, зараз, він буде шукати свої землі по розпорядженню, він бы палуч урвать землю. Да. Распорядження не було. Розпорядження, якщо и виділялось єдиним масивом, то кожному окремо не вказувалось де його частка. Не треба тут розпорядження

И он возьмёт архив и принесёт. И разорвёт поле. Как вы разорвёте поле? Произведите Потому что Вы начинаете так говорить, у каждого уже есть распоряжение, вы начинаете рассказывать про разорвание поля. Можно до этого и Иван Михайлович, слушайте, да. Соседний район Орлова. Они разбоевали. Вот это положено мне туда. Я туда. Они так, Павлович, сдвигают меня туда в угол. Значит, а знаєте, чому так? От сядьте. Сядьте. Чому так? тут буде вимірив все. На твоє міста. Ви мене слухаєте, чи самі? Слухаєте? Да. Тому що Горлова розпаювали повністю всі землі. Всі. Не тільки рівьох, а й сіножиті з пасовищами. І кожному виділили, так як зробили це в Новагорівці. Виділили на рівню окремий державний акт, на сіножиті з пасовищами окремий державний акт. Ну, і, і є схема, де сказано, що от номер 10 це Івана Михайловича Стаценка, земельна ділянка. Чи ще ну, кого? І було, тому, воно, тому ніхто нікого йде двигає ні на край, ні куди-небудь іще. От і все. І що, один питання можна? А, Слушайте, у нас приїжджає одна сільська рада, свобода порожні Івана Ніколаєва, да? так? У нас сейчас, сейчас хлопцы, открылся приемный пункт у Кирова, да? А Нурик Павлович все дороги позапахал. Вот у нас была прямая дорога на Кирова. Мы теперь через Орлова заезжаем туда на Кирова. Воля, весь бы сам накатаешь, на карте она есть, тем более на на это военная дорога. Это военное значение дорога. Бери езды по пшенице и все, тебе никто ничего не сделает. Ну я, если живое растение растет. Растет, так человеку не хватает. Договорились мы. Смотрите, может быть, может быть кто-то кого то устроит в другом месте, если там. Э, Нет. Но, может быть, Давай. это даже быстрее будет, быстрее заключить договор, быстрее получится документ. Это будет, может быть, даже быстрее. Так что, потому, потому что пока сейчас Антон Григорьевич откажется, пока точно, это будет время. А если вы зайдете в другом месте, то это быстрее процедура, быстрее вы заключите договор, это будет уже точно ваше. Из-за болезни. Да, и за тоже ваше. Поэтому, а, раз, да, это... Можно ли, понимаете, решить? Можно решить? Антон Григорьевич, вы нам только что сказали, что наши экземпляры заведены неоформленными, да, что вы претензии до нас на это самое, но можно, чтобы, как вы говорите, по ускоренному процессу, чтобы не было завтра еще прибыли, чтобы вы там все это самое, и мы платимся. Правильно вы сказали, да? Все, я... Мы и... да. подаем заявление и ее... ну, это самое. Ну конкретно скажем, да что? Да, типа все затраты вылетите и все, Нет вопросов больше. Да. Спасибо да. за понимание.